Дорогие москвичи, сегодня ровно год, как советской армии был учинен кровавая бойня в Баку. Жертвами пали 131 человек, из них только 42 человека были пикетом. Остальные все смерть настигла в квартирах, больницах, на улице, были задавлены танками и так далее. Фактически, это решительный поворот, который позволяет эстонский народ, латышский народ и литовский народ воочию увидели, что единственная действенная сила, которая способна... Решение нас, демократов, было в том, что мы в свое время простили Горбачеву Тбилиси. После этого, менее чем за один год, произошла трагедия в городе Баку. А теперь, простив город Баку, трагедию Баку, мы добились Вильнюса. И этот список, наверное, будет продолжен. Потому что в Латвии, в Эстонии, в Тбилиси все это готовится. Фактически, демократ – единственная сверхзадача. Забыть сценарий военного переворота мы ответим всеми имеющимися в нашем распоряжении конституционными средствами, включая всероссийскую политическую стачку. Мы обращаемся ко всем честным людям, еще состоящим в КПСС. Наступил новый этап. Оставаться сейчас в этой партии означает разделять всю ответственность за попрание прав суверенных народов и за пролитую кровь мирных граждан. Призываем вас выйти из КПСС. Вступайте в движение «Демократическая Россия». Создавайте первичные организации движения по месту работы и жительства. Движение «Демократическая Россия» формируется как политическая оппозиция реакционному курсу Горбачева и его команды на реставрацию тоталитарного режима. Много песен слышал я в родной стороне, в них про радость и горе мне пели. Но одна из тех песен в память врезалась мне. Это песня рабочей артели. Англичанин мудрец, чтоб работе помочь, изобрел он за машиной машину. А наш русский мужик, коль работать не умочь, он затянет родную дубину. Но настала пора, и поднялся народ. Разогнул он согбенную спину и, стряхнув с плеч долой, тяжкий гнет вековой. На врагов своих поднял дубину. Oh!
пойдет, подорнем, подорнем, дорохнем. Так иди же вперед, ты великий народ, позабудь свое горе, кручину, и свободе святой гимном радостным пой. Дорогую, родную дубину, дубинушка, ух, зеленая, сама пойдет, сама пойдет, подорнем, подорнем, да. Зеленая сама пойдет, подорнем, подорнем.